Знаешь, у нас есть 24 часа в сутки. И черти, и сатана, и все силы темные, они очень хорошо смотрят. Ты отрекся вообще от Иисуса или нет? Сколько ты проводишь с Иисусом времени? С кем ты проводишь вообще время? Если ты думаешь, что ты можешь их обмануть, ты ошибаешься. И потом приходит коллапс в твою жизнь. Поэтому, если ты отрекаешься от Иисуса, если ты не пускаешь Царство Божие в свою жизнь, тебе нет времени до Бога, до церкви, до изучения каждый день, для пребывания, чтобы быть учеником, чтобы быть семьей Божьей. Иисус, Он никого не насилует. Твой выбор. Сатана он тебя, и слуги сатаны, они будут тебя насиловать, и они тебя спрашивать не будут. Вы должны понять, что даже маленькая птичка не может упасть на землю без разрешения без воли божьей а у вас волосы на голове все посчитаны скажите пожалуйста кто контролирует может всех птичек вы можете знаете такого президента или политика или еще кого-то кто контролирует или кто знает сколько у вас волос на голове вы сами не знаете он знает поэтому Вопрос, кому ты тогда доверяешь и кого ты будешь слушать тогда? Того, кто знает даже сколько волос у тебя на голове? Или ты будешь находить много-много времени, чтобы слушать непонятную информацию? Мир создан Богом через Его Слово, все молекулы и так далее. Почему это Божья заповедь? Что мы должны слушать Слово Божье, мы должны креститься, мы должны погрузиться в Слово Божье, мы должны креститься в Иисуса. Когда мы в это погружаемся, то есть наши молекулы, нейтроны, протоны, все атомы, они работают правильно. Когда нету Бога, когда нету Иисуса, когда нету истины, Слово Божье является истиной, происходит полная разбалансировка дисбаланс полный происходит. Знаешь, как машина есть, а если колеса одно в одну сторону, в другую сторону, надо делать балансировку колес, потому что ты далеко не поедешь. Или будешь ехать, знаешь, такое впечатление, что у тебя кувалды кто-то по голове стучит. Вот точно так же, когда человек, он без Бога, какое-то время у него есть милость Божия, но когда происходят всякие вот эти коллапсы, он отказывается жить в реальности, он в иллюзии. Он сидит на сериалах, на фильмах, на новостях, там деньги его интересуют, то есть что угодно, но не реальность. И все, и человек потом говорит, что-то у меня тело проблемы, что-то с психикой проблемы, а у меня страхи, а мне таблетки не помогают, а мне не помогает наркотики, алкоголь. Кто-то пытается программы какие-то слушать, какие-то непонятные лекции и так далее. Послушай, все стоит Иисусом написано, что до Иоанна закон и пророки, а с момента Иоанна Царствие Божие благовествуется, и всякий, употребляющий усилия, входит в него. Ты усилия употребил? То есть усилия целый день Слушать там какие-то сериалы, пересказывать, Марвелы, боевики, ужастики. Ты можешь всю жизнь потратить детективы, непонятно на что, на сплетни книги, да. и так далее, да. детективы. Игры. Ты можешь, да? А когда приходит реальность жизни, ты не можешь. Полностью несоответствие, разбалансировка происходит. Поэтому каким образом люди, они получают исцеление? Лечение оно не изменилось люди слушают проповеди, люди слушают псалмы, люди слушают духовные песнопения, которые есть. То есть Слово Божье является Богом. А я не могу это, я не хочу, но никто не говорит, что ты хочешь. Царствие Божье, оно усилием берется. Ты отодвигаешь просто весь этот проклятый мир, ты понимаешь, без усилия Царство Божие ты не сможешь взять. Как вот человек, например, да, что хотел убить семью и сейчас священник. Что он делал? Он слушал одну и ту же, например, проповедь там целый день. Семь-десять раз в день одну и ту же. И так каждый день. До следующего воскресенья он слушал. Помогло ли ему? Да. Теперь он помогает людям, он служит, он теперь имеет благословение, он теперь свободен, он освобождает людей, он спасает людей. На нем есть теперь благодать Божья. Поэтому Иисус и говорит, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. То есть Бог, Он приблизился, но как соединиться ты можешь с Богом? Что такое покаяние? Это осознание греха, это осознание, что ты не уделяешь Богу времени, ты греху, ты сатане, ты чему и кому угодно, ты уделяешь время, но Богу ты не уделяешь время. Бог не на первом месте. То есть покаяние это признание, и второе покаяние это исправление этой ошибки. То есть ты тогда можешь войти в Царство Небесное, потому что Царство Небесное, оно придет к тебе, оно наполнит тебя. А если Бог, Он придет к тебе, тогда, само собой, страх, депрессия, сатана, болезни, они не могут ужиться с Богом. В Царстве Божьем этого нету. Если Царство Божье, если Бог к тебе приходит, а каким образом Он приходит? Через Слово Божье. Ты делаешь усилия, и у тебя целый день звучит, ты слушаешь, ты пропитываешься, вот как ты всю жизнь, на чем ты сидел и чем ты пропитывался, протестируй свою жизнь, это тебя и привело к этому безумию, которое есть. Вот точно так же. Теперь ты, понимая, ты это все отодвигаешь, ты прилагаешь усилия, и теперь ты свою жизнь, полностью свою атмосферу, свой дом, ты пропитываешь теперь Царством Божьим. И чем больше вы будете возрастать, понимать это, тем больше Царства Божьего, Бога будет в вашей жизни, благословения, благодати и милости, и мира Божьего будет изливаться, и радости Божьей. Аминь.